Так. Сегодня уже после прошлого раза 20... Какое число это? 29 или 30? Подхожу я опять к ручью. Перемены через неделю. Уже таракани вот такую конструкцию под названием створки. Менял балконную пару. Вот от нее мало ли пригодится. Ну все, вот теперь ручей. Смотрим. Смотрим. Пошумнее, покрупнее. Береза уже вот так вот болтается вся. Сейчас попробую по ней пройти. Заранее проверить, как говорится, без груза. Ух ты! О! Все с опятки его убежало. Наступил. Хорошо, что там не яма. Батюшки мои, 100 лет вовремя сходил. А то бы медвежья болезнь одолела бы. Ах, миленький ты мой, возьми меня с собой. Там в краю далеком. Переправа, берег левый, берег правый. Кто в прошлый раз смотрел мое видео, я показывал, как я отхожу с дороги, с трассы. А тут ночами был минус. И вот такое приятное тут получилось полотно под названием Наст. Это на целине. Эх. Не ломается. Сейчас можно по лесу бегать лучше, чем летом. И лучше, чем по асфальту. Потому что вообще ничего не мешает. Не трется, как говорится. Вот мой нехитрый скарб. Ой. А то пригодятся створки. Зайчик бегал. Вон, крутил, вертел. Побежал. Что-то зайцев стало тут
Главное, чтобы другой зайчик не бегал. Тоже на 4 лапках. Такой покрупнее и потемнее. Вот это самое главное. Зайчик-то пусть бегает. Хотя вот в прошлый раз я вот сколько уже? Это уже 3-й раз пошел, что я иду. То заячьих следов не было. Сейчас что-то разбегались они здесь, разбегались. Но это скорее всего нас, потому что сейчас все начнет бегать. Все-таки ж по нас тут и птицы легче свои ритуальные танцы танцевать. Сейчас у них же, скорее всего, это уже любовные игры-то. Спаривание-то начинается. Да, ой, бля. Авария. Наконец-то небо. Голубое. Ну, все. Теперь я отвернул я на свою отворотку. По целине, можно сказать, иду. Но лыжи вот там. Не надеваю. Наст. Гулять не хочу. По всему лесу. Ух, красота. Ну вот такие сейчас вот покажу прекрасы, которые бывают. В этом году очень уж много их. Вот такие деревья ломают снегом. Вот там макушки валяются. Идем дальше. Вот еще поближе. Вот какие стволы. Вот они. И все это ломается снегом. Все, они уже не жильцы. Так. О! А вот так вот выпрямляется. Да. Уже не выпрямится. Мы едем в далекие края, хорошие соседи и верные друзья. Ну, еще одна поваленная елочка. Можно сказать, что я приперся. Слава тебе этого самого. Ладно, до избушки. Как говорится, пост сдал, пост принял. Сейчас попробуем попить чайку. Сегодня уж больно
Больно быстро прибежал. Время 3 часа. Это я 2, ну 5 часов. Но не 11 же, не 11. Так, не туды, а вот сюда. Так что сейчас котелочек, чаечку. Так. Чтоб, как говорится, не на снегу разжигать, а то костер уйдет в глубину снега, провалится. Так, куда ветер? Ага. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Так, помельче сделать это. А то долго ждать, пока вскипит. Ох, ветерочек, ветерок. Сейчас 5 минут и вскипит. Все, теперь можно пить чай. Фу. Ну и вот, приятного всем чаепития. Бляха-муха, замерз ты как, а? Ну ничего, сейчас поднаденусь. И может быть там что-нибудь еще и увидим. Ну, на озере имеется в виду. Ну, сомневаюсь, что-то ошибка. Ну, зато сходим прогуляемся. До встречи на озере. Ну вот, приперся я на озеро. Сейчас посмотрю, есть ли лунки. Ну и попробую. Испытаю новую удочку из лыжной палки. Точнее, из ручки лыжной палки. Ну, в общем, надо идти в лунки, в общем, искать. В общем-то. Да. А лыжи надо было взять. Страшно что-то стало. Облака, белокрылые лошадки.
Озеро-то есть. А вот лунок нет. Что балда. Что было? Шнек не взять. Ну, я думал, хоть на этом озере это все равно кто-нибудь появляется. И как сегодня 30 число, апреля месяц. Что-то кто-то должен быть, оказывается, нет никого. А вот озеро-то есть. Точнее, 2 человека-то сидит. 2 сидит. Ну что-то идти к ним не больно охота. А может и пойду. Да мне просто хочется удочку-то это попробовать. Я же и мормышку еще сделал. Модернизировал. Понаезжено, а лунок-то и нет. Да. Спешил, бежал, торопился, спотыкался. Следы есть, а лунок нет. Бардак. Ой. Честно, как-то страшновато, я вам скажу. Без лыж-то. Ладно, сейчас здесь посмотрю. Что осталось 3 шага сделать. Повернусь назад, что к мужикам скажу. Вопросы начну задавать. Откуда, где. Вот только из-за этого не хочется идти. Как быстро, да, на полтуба еще бы греб и греб. Нет, вполне возможно, луки-то и были, потому что просто их это затянуло. А свежака нету. Раньше больше везло. Ну что я тут нашел? Может быть, это лунка? Сейчас узнаю. Осталось проверить. Ух ты, ничего себе! Однако. Крупняк. Со дна взял. Вот таких бы 10 штук. Фу. Хорошая уха была бы. Па. Ух ты. Да, ложевец-то самое то был бы. Ладно, настоящую пока. О.
ты! Хоть настоящую. О! Модернизированная блесенка. Ну, мормышка, мормышка. Покрасил черным цветом свинцовую часть. А тут выемка была. Вот здесь вот выемка была. И я ее лаком. И все. Можно сказать, новая мормышка. Так, ладно. Живца убрал. Не, ну настоящую более хорошо. Уже собрался уходить. А он раз как чувствовал, а? Ух ты, это уже получше. О, нормально. Неплохой. Какой кушок красивый. Губы-то желтые. Ничего себе. Желтый ротик. Желтый рот. Нормальный. Так. Ну это хорошо, что я, как говорится, сюда пошел. Все-таки ж. А не к дядькам. Рогатки сейчас поставлю и в избу пойду. А то время уже сейчас без 15:06, так уже надо ставиться. Фу, набегаешься тут. Так, вот такой живец. Вот такой живчик. Ну, путь уже подмораживает. Время 6, а уже подмораживает. Вот, все. В общем-то, вот и все. Завтра только с топором буду вырубать. Но другого варианта нет. Распогодилось. А ведь хорошо. Хорошо ведь?